Михаил Исаковский. Враги сожгли родную хату. Враги сожгли родную хату, убили всю его семью. Куда ж теперь идти солдату? Кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе, на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле, травой заросший бугорок. Стоит солдат, и словно комья застряли в горле у него. Сказал солдат: встречай, Прасковья, героя, мужа своего. Готов для гостя угощения, накрой в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения, к тебе я праздновать пришел. Никто солдату не ответил, никто его не повстречал, и только теплый летний ветер траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, раскрыл мешок походный свой, бутылку горькую поставил на серый камень гробовой. Не осуждай меня, Прасковья, что я пришел к тебе такой. Хотел я выпить за здоровье, придется пить за упокой. Сойдутся вновь друзья, подружки, но не сойтись навеки нам. И пил солдат из медной кружки вино с печалью пополам. Он пил, солдат, слуга народа, и с болью в сердце говорил: я шел к тебе 4 года, я 3 державы покорил. Хмелел солдат, слеза катилась, слеза не сбывшихся надежд, и на груди его светилась медаль за город Будапешт.